Харьковский IT-кластер начал свою работу. Весной этого года несколько крупных харьковских компаний объединились для формирования имиджа города как безопасной и привлекательной локации для ведения IT-бизнеса. Общий доход украинских IT-компаний в 2014 году составил 2,5 миллиарда долларов. По мнению народных депутатов от самопомощи, за IT – будущее украинской экономики. По наших оценках, от 5 до 10% вырастет этого года. Ну це звісно, не так добре, як три роки назад, коли у нас був ріст 30 Але тим не менше є велика ймовірність того, що як тільки закінчиться війна, ми зможемо розвиватися суттєво краще. В созданні програмного обеспечення буде участвувати Харківський it кластер. Це регіональна організація, яка способствує взаємодійству науки, образування, власті і it структур. Мы понимаем то, что чем лучше развивается IT-индустрия в стране, тем каждая компания имеет больше шансов и заработать деньги, дать, дать работу молодежи, обучить. Это все тянет за собой цепочку. По мнению экспертов, уже через несколько лет Украина может стать серьезным игроком мирового уровня в сфере производства беспилотников. Украина станет очень серьезным продавцом этой продукции на мировом рынке. Как только закончат структурироваться предприятия, которые возникли на волне в начале волонтерства, а потом уже постепенно сейчас переходит в профессиональную отрасль, то я полагаю, что на этом рынке мы составим серьезную конкуренцию. Марина Тимофеева, Дмитрий Герасимов, медиагруппа «Объектив».